хорошо играли три три четверти три с почти три с половиной четверти боролись дрались играли неполным составом не участвовало у нас 4-5 основных игроков ну, это очень сильно на нашей игре сказалось но знаете когда не играют лидеры то команда наоборот получается играет на своем максимуме что еще сказать ни по каким почти показателям не проиграли концовку четвертой четверти проиграли за счет этого и такой счет. В принципе, в принципе, все. Ну, во-первых, мы не играли немножко неполным составом сегодня. Там есть микротравмы у основных игроков. Мы решили перед плей-офф, как бы эта игра ничего не решает в турнирном значении, решили дать им немножко отдохнуть, потому что впереди еще игра с Южным. Вот. И считаю, что вот тем составом, которым мы сегодня были, дали возможность много сыграть молодежи. Я считаю, что отлично отыграли. Да, там в концовке не хватило уже в четвертой четверти просто, я думаю, не хватило элементарно и физических и психологических сил. Вот, но три три там чуть больше трех четвертей однозначно одна из лучших игр для молодежи вообще в этом сезоне. Можно записать эту игру себе в актив, несмотря на поражение. Вот это одна из тех немногих игр, когда э, после поражения вот ну, ничего плохого сказать команде нельзя. Спасибо. Спасибо. Uh, ну, как бы матч достаточно был напряженный такой, и несмотря на то, что мы много выиграли, как бы вот до, до последних, в принципе, до последних минут сохранялась интрига, никто не хотел вступать, поэтому там, я не буду комментировать там то, что случилось в первой половине, там мы потеряли тренера, вот, но как бы, во второй половине мы, особенно в четвертой 4, 4 очень хорошо агрессивно играли. Я считаю, в защите там пробовали даблы играть и за счет этого как бы убежали. Плюс Миша очень хорошо помог из-под кольца но... Поэтому победа есть, мы довольны. Теперь будем отдыхать, настраиваться на, на плей-офф, на Запорожье. Поэтому... Когда удалили тренера, это добавило мотивации, сплощило коллектив? Конечно, да, мы в раздевалке поговорили, потому что ну всякое бывает, раз так случилось, вот, вот, и, ну, мы собрались и не хотели уступать, и хотели показать, что я думаю, что все игроки завелись еще больше, поэтому в таком случае я пытался так настроить других и самого себя. Вот, и, в принципе, неплохо начали третью третью половину третью четверть. Вот, и, наверное, неплохо провели. Конечно, были ошибки, все, Но будем работать, разбирать и стараться плов играть лучше. Не могу не спросить, а вы сегодня были, было ну, видно, да, исполняющим обязанности, как вы себя ощутили в этой роли, может быть, когда-то вы бы хотели быть я пока об этом не думаю, просто так сложилась ситуация, поэтому э, никого не было, поэтому нужно было, я как, наверное, самый опытный, стал руля, поэтому, слава богу, получилось, мы выиграли, я доволен, все довольны, поэтому не стоит на этом акцентировать внимание, я думаю. Я считаю, что ребята отработали все нужные нюансы, которые давал указаниям тренер, в общем-то, справились с поставленной задачей, отрабатывали все комбинации, которые готовились до того. Был несколько моментов такой практически равный счет, но в целом, мне кажется, ребята задачу выполнили, пытались отработать зонный прессинг, пытались отработать все необходимые комбинации, готовились к плей-офф. Мне кажется, выступили достойно, игра получилась интересная, зрелищная и, в общем-то, ребята молодцы сегодня.